Каждый путь начинается с линии на карте, а твоя история начинается на волнах. Мое море здесь, а теперь и твое тоже. Мы покажем тебе яхтинг изнутри, настоящие истории, лайфхаки, яркие моменты, которые твое сердце запомнит навсегда. Здесь ты поймешь, что свобода – это не отпуск, а состояние души. Sea Wave Sailing Shorts. Коротко, по делу и с морем внутри.